Боитесь, что ваш ремонт затянется и будет не 2 месяца там, а 8 или год? Контролируйте. Но контролируйте не сами работы, а контролируйте отрезки. То есть разбейте весь ремонт на контрольные точки. Допустим, черновая отделка месяц, потом инженерия там 2 недели, допустим. И контролируйте подрядчика. Если ваш подрядчик будет отмазываться, вы это сразу поймете. Да, есть в договоре пени, штрафы, это все не то. Контролируйте контрольные точки, и тогда ваш ремонт закончится тогда, когда вы это ожидаете. Удачного ремонта!